Приветствую! В эфире Магаданская афиша. Как и где провести время, приятно используя в областном центре, расскажем прямо сейчас. 6 августа впервые в Магадане состоится праздник северной ходьбы. В рамках необычного события предполагаются соревнования на дистанциях в 5, 2,5 и в 1 километр. Последнее расстояние рекомендуют проходить в старшей возрастной группе 60+. Минимальный возраст участников фестиваля 14 лет. Регистрация начнется утром в 10 часов. Старт будет дан от Магаданской площади. На фестивале также представят развлекательную программу. В нее войдут различные интерактивные площадки, среди которых будут зрительские викторины, различные мастер-классы, аквагрим и многое другое. Также заявлен специальный гость праздника — группа «Да Винчи». Участие в спортивном мероприятии совершенно бесплатное. Стартовое снаряжение выдается в подарок. Его можно оставить себе после прохождения дистанции. Единственное условие – выйти на эту самую дистанцию. Зарегистрироваться, получить стартовый пакет, но не участвовать не выйдет. На месте также будут работать инструкторы, которые покажут правильную технику северной ходьбы, подскажут, как наиболее эффективно преодолеть выбранную дистанцию. Среди призов смарт-часы, электрогрили, умные колонки, планшеты, беспроводные наушники и многое другое. Зарегистрироваться можно по телефонам 8 924 850 44 55 и 8 914 037 27 77. После активного спортивного дня один из лучших способов расслабиться — отдохнуть за просмотром кино. Среди отечественных новинок советую обратить внимание на ленту «Асфальтовое солнце». История повествует о 15-летнем Артеме Белове. Именно в это последнее лето детства на Артема сваливается сразу все: предательство отца, первая любовь, которая смотрит на другого, дружба навек и ссора навек же. У Артема остается один крепкий якорь, одна отдушина, роликовая доска. Так в 1980-е годы называли скейтборд, о котором только-только начали узнавать советские подростки. И Артему во что бы то ни стало нужно победить в опасных уличных соревнованиях. Проще говоря, это фильм про советский скейтбординг, о существовании которого в то время, я уверен, многие даже не знали. Поэтому интересно посмотреть на экстремальные виды спорта в советском антураже. А любители супергеройского кино тоже порадуются, ведь в кинотеатрах Магадана на этих выходных можно посмотреть недавнего Бэтмена Мэтта Ривза, боевика с необычным актерским составом. В главной роли Роберт Паттинсон, запомнившийся массовому зрителю по романтической трилогии «Сумерки». Критики отмечают великолепную экранизацию именно комикса с упором на визуальные детали и мощный звук, мрачный серый Готэм и атмосфера фильма в целом. Впрочем, лучше сходить самому и убедиться. На следующей неделе, 12 августа, в Магадане в парке «Маяк» состоится городской литературный фестиваль «Куваевский костер». В этом году мероприятие посвящено Году народного искусства и нематериального наследия народов России. Куваевский костер — это большой и яркий литературно-музыкальный праздник, на котором выступают и общаются со зрителями поэты, литераторы и музыканты. Магаданцев порадует яркий праздничный концерт на берегу Охотского моря. В 16:30 состоится развлекательная программа для детей. Мальчишек и девчонок ждут увлекательные конкурсы, игры, викторина и, конечно же, призы. А в 17:00 начнется основная программа фестиваля. Куваевский костер будет гореть для всех, кто придет послушать стихи и песни магаданских артистов. Каждый пришедший смогут окунуться в удивительную творческую атмосферу и насладиться гостеприимным теплом Куваевского костра. И еще раз о важнейшем из искусств. 27 августа в стране отмечают День российского кино. К празднику всех, кто создает кино, и миллионов увлеченных этим искусством зрителей приурочена всероссийская акция «Ночь кино». Впервые она в культурном календаре россиян появилась в 2016 году и стала ежегодной. Во время фестиваля организуют бесплатные показы новых российских фильмов, самых значимых кинокартин последних лет. Среди участников праздника множество культурных учреждений областного центра. Магаданская областная библиотека имени Пушкина. В прошлом году, например, там проходила фотовыставка «Летопись и фотосушка», кинолотерея и проверка зрительских знаний кинематографа. Самая крупная площадка акции «Ночь кино» в Магадане — это кинотеатр «Горняк», где и проходят основные показы. Еще один постоянный участник — Магаданский государственный и музыкальный драматический театр. Артисты драмы, оперетты, хора, балета и оркестра театра представляют концертную программу из песен из любимых фильмов и музыки кино. А пока на этом все. Мы будем и дальше рассказывать о том, что происходит в городе и куда можно сходить в свободное время. До новых встреч!